Если муж и жена воспринимают друг друга и отношения как некое единое целое, то больше шансов на крепкий союз, на счастье вместе. Вот ученые, психолог, да, проводила в институте такое исследование, то есть ученые это выявили. Что же на самом деле происходит? В ходе этого эксперимента, да, узнали, что оказывается, когда мы смотрим на нашего партнера как на просто мужчину, то мы начинаем волей-неволей сравнивать его с другими мужчинами. У Маши муж лучше, он ее на море свозил, шубу подарил или колечко, цветы приносил полгода назад, а мой цветы уже давно не дарит и на море меня не возит. Или смотри, как Светин муж хорошо играет с детьми, и она может оставить его, уехать с подружками куда-нибудь отдохнуть, а мой с детьми не ладит. И начинается вот это бесконечное сравнение. А мы так устроены, что все, что не наше, где-то там, нам кажется лучше. Ну, объясняется это очень легко, потому что пока мы не контактируем с этим близко, мы не знаем все недостатки. Нет, конечно, даже Маша и Света, может быть, нашей подружкой, приходить и рассказывать и про мужа что-то неприятное, но все-таки, что происходит за дверьми их дома на самом деле, полную картину, мы с вами никогда не видим. И тогда нам могут казаться другие мужья чьи-то, да, или другие мужчины лучше, чем наш. Вот этот вот наш, с которым мы много лет уже вместе, которого мы знаем вдоль и поперек, можем уже сфантазировать, предположить, что он скажет в какой ситуации. И тогда у нас пропадает мотивация быть преданными нашим отношениям, то есть идти навстречу, договариваться, искать способы решения. Растут внутри неудовлетворенность, обида и претензии. И тогда вот психолог в ходе своего исследования заметила, что те пары, которые вот это мы единое целое, душа в душу, они более счастливы, они более крепкие, они более замотивированные. И с одной стороны это так, ну, исследование, оно отражает реальность, но здесь нужно быть очень аккуратно. Я вот позволю себе, исходя из своей практики, исходя из своих знаний о семейной психологии, внести очень важную корректировку. Мы, если брать, как я и мой муж, то это очень опасный тонкий лед, где легко провалиться в ту самую болезненную созависимость. Когда я растворяюсь в тебе полностью, я ожидаю, что ты будешь точно такой же, как и я. А ведь это невозможно, мы все такие разные. И нам обязательно нужно принимать нашу эту разность. И я предлагаю заменить вот эту фразу «мы единое целое» на «есть я и ты, а есть наши отношения». И вот наши отношения – это как бы отражение «мы». Я это называю «мы команда». Научилась я этому известного психолога Джона Готмана, который топовый, самый передовой специалист в мире по семейным отношениям, потрясающий специалист, собственно, в институте которого я и прохожу обучение. И вот если рассматривать отношения как «мы команда», то все становится легче, потому что наши проблемы в отношениях наконец-то становятся нашими. Если тебе со мной плохо в отношениях, то это не только твоя проблема, она и моя тоже, потому что отношения-то это мы. Если мне с тобой плохо в отношениях, то, дружочек мой, давай-ка ты тоже вовлекайся в решение этой проблемы, потому что эта проблема не только моя, она наша, она и твоя в том числе. Поэтому, конечно, очень важно видеть семью свою, вот это партнерство с мужем, как мы команда. Это правда очень хорошо помогает. Ну и самый главный вывод из этого эксперимента: ни в коем случае и никогда нельзя сравнивать своего мужа или свою жену с чужими. Какими бы они интересными и супер классными нам ни казались, нет, это не так. Дело в том, что во всех абсолютно семьях, даже в самых счастливых, в самых идеальных на первый взгляд, всегда есть проблемы. И счастливая семья от несчастливой отличается лишь тем, что в счастливой люди умеют эти проблемы свои решать, улаживать. Есть часть проблем, часть конфликтов во всех семьях, которые неразрешимы, которым решения не найти никогда. Но есть люди, которые умеют иметь дело даже с этим. И вот эти семьи счастливы. Об этом подробнее я буду рассказывать на первой ступени своего курса про отношения, которая бесплатна для вас.
Пока она еще в процессе создания, я ее дорабатываю, вот-вот появится, но уже есть лист ожидания, куда вы можете оставить свои данные, никаких рассылок вам спама не будет, будет исключительно предложение пройти бесплатно эту первую ступень. Если хотите, оставляйте внизу по ссылке данные, я вам пришлю письмо приглашения. Или подписывайтесь на мой канал, ставьте колокольчик, следите за дальнейшими видео, потому что как только это станет доступно, я вам, конечно же, сразу же здесь расскажу. Дорогие мои зрители, а что вы думаете по поводу этого эксперимента? Замечали ли вы, что семьи, где вот они мы, душа в душу, все вместе, что они более крепкие? Комментарии под этим видео открыты для вас. Пожалуйста, делитесь своим мнением, оно очень ценное. Ставьте лайк, если досмотрели до конца. И до встречи в следующих видео.